Всем привет, ребят! Сегодня будем играть в Метель, и эта игра в том, сейчас я вам расскажу. Уже 2 раза хотел снять, то что-то... Это неинтересно, вы послушайте сами, если скачаете, попробуйте. На улице Так. была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Так, Народ, пропускаем что это зрелище. Вот такая комната. Сейчас я вам расскажу все. Нужно выбираться отсюда. Смотрите. Меня чуть подлагивает. Так что... Вот видите этот ящик? Да блин! Если мы оставим этот ящик открытым, и он сюда зайдет и увидит то, что ящик открылся, он сразу же заметит и убьет нас. То, что мы вылезали из клетки. Так-то я не знаю, почему он сейчас нас не убивает. Дебил какой-то. И так, мы закрыли все. Твою же мать! Какого черта? Тихо. Ящик закрыл. Нужно поскорее вернуться в... Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Вот, если мы... ну, вы поняли, да? Вот, если мы пошумим или что-то делаем, он придет. И если мы что-то оставили открытым, или что-то не закрыли и не включили, если мы оставили что-то включенным, то он об этом узнает. Смотрите, вот он. Клетка сама закрывается, если что, когда время заканчивается. Вот этот маньяк русский, я русский, мы все русские. Ну, вроде все на месте. Блин, он меня подлагивает. Не подлагивает у меня сейчас. Так, получше стало. Хотя нет. Ну ладно, давайте. Маньяк, как его зовут? Вы, наверное, подумаете, как. Имя Алан, возраст 26 лет. Здесь записка, можете ее прочитать. Так, теперь мы идем. Садимся. Если вам хотите пройти, я вот не знаю, как пройти. Поэтому вот так. Так, закрываем, чтобы он ничего не заметил. Здесь у нас электрик. Чтобы открыть туалет, нужно включить электричество. Закручиваем этот провод. Вот видите, вот я точку ставлю. Включаем электрику. И теперь видите вот эту фигню. Так, тихо, стоп. И смотрите, некоторые вот так, сейчас. Я врублю вот эту фигню. Некоторые тупят, просто тупят жестко. Выключают. Подожди, стоп. Первое дело выключите электрику. Вот тупят, вот так закрывают, начало первым делом, вот эту фигню. А потом вот так делают. Нет. У меня был этот баг. Ну ладно. Можно зайти без пароля, рекламу. Это мы пропустим. Если это реально было бы, я бы с радостью все это сделал. Но я не верю в казино, так поэтому. Сейчас, если я нажму на эту рекламу, то у меня перейдет Play Market, так что я не делаю. Дверь мы открыть. Если вы откроете лифт, то он услышит то, что лифт включается, и он будет шуметь, лифт. Берем засов. Как бы в этой игре ничего... Да, блин.